Всем привет! Меня зовут Василий Шевелилкин, актер театра и кино, и мы снова в театральной студии «Этюд. Арт-пространство Камин». И я хочу вам сегодня представить Ольгу. Мы сегодня поговорим о том, как она вообще нас нашла, как она зашла к нам. И если понравится разговор, можете поставить этот пальчик вверх, либо подписаться, там колокольчик, ну, все как обычно. Оль, здравствуй. Здравствуйте. Я, к сожалению, не знаю отчества. Мы с тобой общались по имени Ольга и с тобой на «ты». Поэтому ты мне скажи сразу. Мы на «вы» по имени, отчеству, по имени, как тебе будет удобно, потому что в жизни можно общаться по имени и на «ты», но у нас в любом случае есть формат, у нас есть еще зритель, и вообще, конечно, по-правильному, чтобы мы разговаривали на «вы» и по имени. Поэтому скажи, как На тебе... ты меня вполне устроит. Скажи, пожалуйста, по имени. Да. Да, хорошо. Оль, скажи, пожалуйста, как помнишь ли ты, когда первый день, когда ты вообще познакомилась со студией «Этюд»? Потому что думаю, что до арт-пространства «Камин», скорее всего, ты познакомилась с театральной студией. Да, я помню этот момент. Я привела сюда своего ребенка, который был в 4 или 5 классе, и которому нужны были положительные эмоции. И я решила, что театральная студия- это будет лучшее место, где человек, в любом случае получит какое-нибудь призвание на сцене. Поэтому он стал заниматься. Это было вначале очень смешно, потому что на сцене, когда он выступал со спектаклем, видя меня в зале, он махал рукой и говорил: "Мам, привет". Но с Без каждым го четвертой стены, да, да. Да-да-да, но с каждым годом, шло улучшение, и щас он достаточно успешно играет уже в арт-пространстве. Я пришла получить, свой какой-то experience. Ну, это уже после, когда, видимо, это в школе же он сначала занимался, Сначала, да, да. он занимался в школе, Когда, потом когда уже в арт-пространство Камин образовалось. Скажи, пожалуйста, вот ты сказала, что получить, ну, не будем скрывать, Денис, да, вот ты сказала, что получить положительные эмоции. У него не было положительных эмоций? У него были положительные эмоции, но, когда он играл в свои игрушки или еще Мгм. что-нибудь, боюсь, что школа не особо, увлекала его, потом, спорт, это было, в общем, все виды занятий, это было под каким-то, наверно, моим давлением. И поначалу театральная студия- это тоже было под моим давлением, потому Мгм. что, не попробовав, мы не поймем, это нам нравится или не нравится. Но в процессе, я стала видеть, что его это увлекает, и в дальнейшем я даже могла его шантажировать тем, что, значит, если ты не Вот сделаешь так вот, да. уроки, то ты не пойдешь, в театральную Мгм. студию. Знаешь, очень похоже, знаешь, на что? Когда, я не знаю, сейчас есть вот эти вот дома культуры пионеров творчества. Раньше прям, вот, прям дом культуры был, дворец творчества детей и А молодежи. Я не знаю, сейчас они есть или нет. У меня просто такая же история была. Но у меня, в смысле, без давления матушки было, а когда он у меня просто напротив дома был. И я как бы зашел, я вот так по кругу, там эти всякие кружки модельные, моделирование, еще что-то, вот, то есть прошел вот так вот по кругу, и последняя это была вот тоже театральный какой-то детский, я уже не помню, как все называлось, и вот так вот в 8 классе, и вот, осталось. да, и вот когда дошел. А спорт у него остался сейчас? Нет. То есть только театральная студия, как 11 и класс невозможно. Но 3 раза А, в неделю театральной студии я не имею права у него отнять. вот так вот. Да, Ну, 11 класс, потому что времени нету, да, да, нужно да, готовиться. да. Скажи, пожалуйста, если ты видела какую-то трансформацию в нем вот с 4, ну, сейчас вот по 11 класс?
менялся он каким-то... Я в смысле, помогала театральной студии вот в его становлении? Ну, я считаю, что, конечно, да, потому что речевые навыки это однозначно изменены просто кардинально. Держаться перед публикой совершенно произошла тоже трансформация, он более уверенно себя чувствует, он может абстрагироваться, когда презентации какие-то в школе, ну и сами спектакли у него с каждым разом получаются все лучше и лучше, что мне очень приятно. А, Ты сказал, что ну, как для себя, да, прийти сюда. Почему все-таки было вот это решение прийти, зайти, тоже позаниматься? Мне? Да. Ну, у меня, во-первых, образовалось какое-то... Мне поначалу хотелось просто... Посмотри, чем занимается сын. Нет, я знала, чем занимается Ну, сын, потому изнутри-то что... нет. Нет, я была на ваших капустниках, на которых я видела кто чего, и я смотрела за многими детьми, которые дошли до определенного уровня, и когда и конкурсы чтецов, и пластика совершенно потрясающие, дети меняются и становятся такими эргономичными, и приятно смотреть, как работает тело, как работает голос, как изменяется настрой у ребят. И мне тоже хотелось попробовать себя в этой, наверное, области. Хорошо. Вот с момента прихода, ну, с наших занятий, если вот можешь вспомнить, вот, допустим, Оля на первом занятии и Оля, ну, к примеру, вот сегодня. Вот есть вот этот маленький хотя бы какой-то не переходик, трансформация. Конечно, конечно, ну то, что я как бы изначально раскрепощена была, но я бы сказала, что теперь я просто вольная птица. Я понимаю, что я могу, я много чего могу, и мне это интересно. И главное не бояться, главное встать, прийти сюда и начать. Ну, тогда мой вопрос отпадет по поводу, применяла ли что-нибудь, какое-то упражнение, ну, собственно, эту технику в жизни. В жизни нет, мне настолько нравится занятие, что я как сумасшедшая. Ну, пробку я, конечно, в рот не запихиваю, но лигурию пытаюсь повторить хотя бы без пробки. Иногда на меня в транспорте смотрят не совсем. Слухай, читаешь в транспорте? Ну, я иногда губами шевелю просто. Ну это нормально. А иногда, Да. и я понимаю, что когда у меня начинается вот это, вот мне это Это уже очень, практически... да. Ну, это профессионализм, Да, конечно. как актерская. Это знаешь, как в толпе, в транспорте можно вычислить, о, это артист. Знаешь почему? Ну, потому что, Лицо. ну да, Да, оно все время когда что-то делает. проходишь, ну, репетируешь там или роли, или готовишь спектакль, оно эмоционально. Я так одного коллегу из Ермоловского театра встретил, там же вот этот Ермоловский, и переход на Тверской, и он как раз с этого перехода поднимается. Я говорю, что, спектакль сегодня? Ага. Ну, я не уверена, что обо мне подумают, что я из Ермоловского театра. А что? А пускай думают. Ну, в общем, да, глядишь, и годам к 70 я достигну высот.